Уважаемый господин мэр и жители Самары, от лица всех гомельчан примите поздравления с замечательным праздником – Днем города. Расположившись на берегах полноводной Волги, Самара уже сотни лет бережно хранит историческое наследие, приумножает свое богатство и славу. Сегодня это город высокоразвитой промышленности, с богатым научным, культурным и духовным потенциалом. У нас в Гомеле ценят добрые и надежные отношения, которые становятся из года в год все более крепкими и взаимовыгодными. Мы поддерживаем дружеские и деловые связи со многими городами. У Гомеля 28 побратимов в Болгарии, Великобритании, Китае, Латвии, Польше, Украине, Франции, Сербии, Азербайджане. Но наиболее тесные контакты в социальной, культурной и экономической сферах у нас сложились с городами Российской Федерации. Самара вносит свой весомый вклад в развитие белорусско-российских интеграционных процессов в интересах дальнейшего сближения наших братских народов. Нас разделяют тысячи километров, но это не преграда для взаимодействия на благо процветания наших городов и роста уровня жизни их жителей. В этот день желаю всем вам крепкого здоровья, счастья и благополучия. Пусть плодотворный труд, доброта и любовь, вера в лучшее будущее помогают вам в достижении поставленных целей. С праздником вас, дорогие друзья! С Днем города!